Фототерапия. Эта лечебная процедура предназначена для предупреждения и устранения признаков фотостарения кожи лица, шеи и зоны декольте. Воздействие на кожу светом высокой интенсивности происходит глубокое прогревание кожи, стимулируется сокращение старых и выработка новых коллагеновых волокон. Кожа уплотняется, разрушаются пигментные пятна. Фотоомоложение проводят курсом. Процедура известна своим мягким воздействием на кожу и накопительным эффектом. Клиент не выбивается из привычного ритма жизни. Показаниями к проведению данной процедуры служат стареющая, дряблая кожа, пигментные пятна, сосудистые звездочки. Фотоэпиляция – это универсальный метод удаления нежелательных волос с длительным и стойким результатом. Она не имеет аналогов по удалению светлых волос, содержащих минимальное количество пигмента. Данным аппаратом можем работать с людьми разных возрастов и фототипов. Фотокоагуляция ⁇ метод лечения купероза, расширенных сосудов и звездочек. В момент проведения процедуры сосуды нагреваются, запечатываются и исчезают с поверхности кожи. Положительный эффект, как правило, заметен уже с первых процедур. Количество процедур индивидуально для каждого конкретного случая. Депигментация, выравнивание или осветление цвета кожи. Один из самых простых, быстрых и безболезненных методов, не оставляющий на коже шрамов или рубцов. Процедура не требует дополнительной подготовки, применяется на любых участках тела.